Привет, с вами Ренат Карамба, а это новости дважды два. Хотите кроссовер Дракса и Рона Уизли? Вышел трейлер «Стука в дверь» нового фильма любителя неожиданных поворотов М. Найта Шьямалана. По сюжету триллера семья отправляется в отпуск и попадает в заложники к Дэйву Батисте, Руперту Гринту и их жуткому культу. Фанатики требуют главных героев принять сложное решение. Им предначертано предотвратить обещанный конец света. И как FIFA додумалась до такой коллаборации раньше Фортнайта? В главном футбольном симуляторе вселенной с припиской 23 появятся неожиданные новинки. EA Sports официально подтвердила, что оптимистичный тренер Тед Лассо из AFC Ричмонд станут много букв F из одноименного сериала, и клуб AFC Ричмонд станут частью франшизы. Желаем удачи андердогам из шоу Apple TV. Такое не нарисует Гигер и не напишет Лавкрафт. Сербские разработчики из App Studio презентовали геймплейный трейлер своей новой видеоигры Scorn. Это боди-хоррор от первого лица, в котором геймерам предстоит решать головоломки в бесконечных коридорах из плоти и технологий. Интерфейса нет, подсказок и закадрового голоса нет, сюжета тоже. Да, все, серьезно, ребят, новости в конце концов. В общем, по трейлеру пока ничего не понятно. Ну а с вами был Ренат Карамба. Смотрите дважды два, читайте дважды два медиа.